Семен Ермолаев, Сенекер, «Старая игрушка». Киносценарий. Серый осенний день. Поле, дорога. Уходят вдаль телеграфные столбы. Первозданная тишина в природе. Доносится шум машины. Из-за поворота показывается грузовая машина. Надсадно завывая в непролазной грязи разбитой дороги, она проезжает мимо нас, снимающей камеры, и останавливается невдалеке на пригорке. Из машины выскакивает мужчина, хлопает дверью, махает шоферу и идет на нас. Все ближе и ближе. Титры. Резиновые сапоги чавкают по раскисшей от дождя земле. По обе стороны дороги простирается широкое поле, бугристое, качковатое. Мужчина идет широкими, неторопливыми шагами. Лицо скуластое, широкое. Волосы черные, на лбу морщинки. Около губ складки. Ему лет около 40. Одежда выдает в нем городского человека. На руке подпрыгивает маленький простой чемоданчик с биркой Аэрофлота. Взгляд мужчины скользит по старому заброшенному Этеху, по одиноко стоящей серьге. Он идет мимо луж, где плавают желтые листья, видит, как светится девственной белизной березняк, как под дуновением ветра колышется пожухлая осенняя трава, как трепещут красные листья осины на фоне осеннего неба. Пусть здесь поиграет тихая музыка. На лице мужчины тихая задумчивая улыбка. Оглядываясь на одетую в золото светозарную природу, он перекладывает чемодан из одной руки в другую и решительно двигается дальше. Перед ним открывается село. На окраине видны новые, только что построенные и строящиеся дома. Над березовой рощей торчат телевизионные антенны. Над крышами из строев вьется легкий дымок. У мужчины взволнованный вид. Налетевший ветерок веерошивает волосы, он судорожно поправляет их рукой и шагает к селу. Улица. Лежа жуют жвачку коровы. Потряхивая ранцами, бегут в школу ребятишки. У забора понуро стоит чья-то лошадь. Из-за изгороди с любопытством смотрят дети. Мужчина дружелюбно подмигивает им, вызывая у них радость и веселье. Навстречу идет женщина с авоськами, худощавая, со следами былой красоты. Мужчина так и застывает пристально, вглядываясь в нее. Она идет, погруженная в свои думы, и вдруг, подняв глаза и увидев мужчину, вздрагивает и останавливается, сощуривает глаза. Мужчина сдержанно кивает с растерянным видом. Сжав губы, она отрешенно потупляется и торопливо проходит через калитку. Ребятишки радостно кидаются к ней. Забывшись, мужчина широко раскрытыми глазами смотрит на землю, супится и, задумчиво понурясь, идет дальше. Из-за калитки она смотрит ему вслед. Подойдя к крайнему дому, стоящему у самой березовой рощи, он останавливается у изгороди. Вздрагивают веки, дергаются краешки губ. Стоит, разглядывая двор. Протяжно скрипит калитка. Мужчина входит во двор. Тропинка от калитки заросла лебедой и полынью. На дворе пусто. Белеет голыми лисинами хотон с отлупившейся начисто обмазкой. Куча навоза рядом густо зарос полынью. Ступая осторожно, мужчина задумчиво осматривает раскрытые сарай, амбар и балаган. Вдруг глаза его сосредоточенно застывают на одной точке. В трещине бревна амбара воткнута старинная якутская игрушка — деревянная коровка. Рука потягивается к ней. Мужчина бережно берет игрушку в руки и внимательно рассматривает ее. Вздыхает, что-то давно ушедшее, забытое всколыхнулось в душе. При съемке изнутри открывается дверь дома. За порогом мужчина, рядом чемодан. Чуть нагибаясь, мужчина берет чемодан в руку
и другой опирается к косяку, осматривая дом. Медленно входит и останавливается посреди дома, опускает чемодан на пол, обводит взглядом комнату, стены, печь, стол, скамью, табурет, окна без занавесок. Глаза задерживаются на фотографиях в старой раме на стене. Мужчина и женщина. На руках мужчины мальчик. Группа пионеров. Старуха в платке. Мужчина и женщина на крыльце дома. На фотографии 30-х годов пожилой мужчина в кепке. Застывшее лицо, рассматривающего эти фотографии мужчины. Он машинально ложит игрушку на стол, медленно поворачивается к окну, смотрит в окно. Трепещет на ветке одинокий желтый лист. Вот-вот сорвется. Мужчина подходит к окну. Мимо проходит, обнявшись, молодая пара. О чем-то оживленно говорят, смеются. Почти детское лицо девушки. Взглянув на окно, она вытаращивает глаза, раскрыв рот, из-за него смотрит незнакомое угрюмое лицо. Девушка испуганно тянет своего парня. Усмехнувшись, мужчина отворачивается и стоит в забытии с остановившимися невидящими глазами. Медленно отходит от окна, останавливается. На стене старое запыленное зеркало. Смахнув с него тыльной стороной ладони налет пыли, мужчина сосредоточенно всматривается в себя. Наклоняется ближе. Страдальчески морщится, плечи вздрагивает, как от озноба, резко отворачивается. Глаза останавливаются на чемодане с алой биркой Аэрофлота. Мужчина резко срывает бирку, судорожно сминает в руке и кидает в сторону. Опускается на стул. Обхватывает голову руками и медленно склоняется к коленям. Музыка. Комната сверху кажется просторной, а посередине, точно на дне колодца, маленький человеческий комочек около чемодана. Трепещет на ветке одинокий желтый лист, дует ветер и срывает его. Мужчина сидит на берегу озера и смотрит на падающие листья. Вид через окно. Мужчина рассеянно прислушивается к неторопливому разговору за чаем. Молча пьет чай и орудует вилкой. Он погружен в свои мысли. Пожилая женщина время от времени бросает на него обеспокоенный взгляд. Мужчина вглядывается вдаль. Слышится гомон и смех. На улице играют ребятишки. Мужчина сидит у печи, смотрит, как пляшет с треском огонь. В сенях задумчиво стоит, курит, лежит на пустых нарах. Глаза тупо уставлены в потолок. Музыка смолкает. Запирает дверь и, постояв некоторое время, будто вслушиваясь в что-то внутри себя, вешает ключ на виду и, внимательно прислушиваясь, опять смотрит вокруг. От земли поднимается туман и окутывает село. Пасутся лошади, звенит колокольчик. Мужчина открывает калитку, выходит из двора и стоит, всматриваясь в последний раз в сонные дома, в темные деревья, выглядывающие из тумана, и в мокрые жерди изгороди своего двора, крылечко дома. Подавленно вздыхает и шагает по пустынной улице. Вслед ему из-за палатки смотрит та же женщина. Нагнув голову, мужчина уходит все дальше и дальше от родного дома, от родного села. Стоят голые березки на обочине дороги. На столе лежит старая игрушка. Деревянная коровка. Мужчина уже точкой в поле. Конец.